через преграды, через годы, являя дикую красу, несешь ты вспененные воды, неукротимая Аксу. Беря исток под облаками, вплетая в струи каждый луч, за камнем схватываешь камень с касающихся неба туч. И неспроста порою поздней, как будто чем удивлены, уста подмигивают звезды с твоей стремительной волны. Ах, сколько немощных сносило твое течение, но всегда меня одаривала силой, как лед холодная вода. Она охватывала жгуче, сомкнув объятия за спиной, а серп луны, пристроясь к туче, скользил бесшумно надо мной. Моя Аксу, сердца волнуя, течешь ты вдоль издалека, твои трепещущие струи скользят сквозь пальцы тростника, а к ним, как повелось издревле, в немом безмолвии ночей светло стекает по деревьям поток серебряных лучей. Напор воды таит угрозу, но тем явственный покой. Дрожит упруга вид березы, качая птицу над рекой.